Салим Цизбе. Здравствуйте! Вы на канале Учим казахский с Ажар. Здесь мы учим казахский легко и понятно. Сегодня мы будем запоминать такое слово, как кай. Кай, вот в этом слове, вот этот к с хвостиком, она звучит как к, не к, не х, к, кай. Кай, какой, который. Кай используется в сочетании с каким-то существительным обычно. Вот. И как бы уточняет или место, или время, или какой-то предмет. Кай. Кай. И мы начинаем составлять русские предложения, подставляем вместо какой или который слово кай. Например, подружка собралась отдыхать на курорт. И я у нее спрашиваю, кай курортқа барасың? Именно в какой, куда ты поедешь, в какой курорт поедешь? Кай курортқа барасың? Она говорит, мен Турцияға барам. Или мы собирались на мероприятие, и я спросила у дочери, кай көйлек киесің? Көйлек – это платье. Кай көйлек киесің? Киесің – это одевать, будешь одевать. И она сказала, розовая. Вот. Меня пригласили на свидание, и я говорю, кай жерге барамыз? То есть в какое место конкретно мы пойдем. Вот. И там он сказал, к примеру, кафе, где вкусный шашлык. Вот. Мы с дочкой собрались в кино, и я у нее спросила, кай кинотеатрға барамыз? В какой именно кинотеатр, то есть уточняю, в какой именно кинотеатр мы пойдем. Кай кинотеатрға барамыз? Она говорит, давай пойдем в Арман. Мы любим в Арман ходить. Вот. Мы решили выехать на пикник. И спросили у организатора, кай жерге барамыз? В какое именно место барамыз? Кай жерге, жер – это место. Кай жерге – местность. Кай жерге барамыз. И он говорит, поедем в горы в сторону Медео. Вот. Так, что еще? Я спросила, мы собирались там на какой-то праздник, и я спросила, кай сағатта басталады? Или кай уақытта, сағат это часы, а уақыт это время. Кай уақытта басталады? Басталады это начнется. Кай уақытта басталады? Они сказали в 17:00. Приходите без опоздания. Так, мы рассматривали в альбоме фотографии и фотографии с нашей молодости. И я вот посмотрела на одну фотографию и спросила, мынау қай жыл, қай жылғы, қай жылғы? Жыл – это год, жылғы – это к какому году относится, какого года? Қай жылғы? И мне подружка сказала, это год, когда мы защитили диплом. Вот. У нас работала девушка, которая приехала из Монголии. Она казашка, но родилась и жила в Монголии. И я у нее спросила, кай қаладансың? Из какого города? И она сказала, Баян-Өлгийский район или область. В общем, какой-то городок. Точно не помню даже. Вот. Когда мы отдыхали
вернее, в Греции, когда мы отдыхали, там одни греки, короче, начали спрашивать, «Кай жердембыз?» Ну, они спрашивали, конечно, на английском, и посмотрели на наши лица и подумали, что мы из Китая. И говорят, нихао. Нихао — это приветствие на китайском, по-моему, да. А мы такие, нет, мы не из Китая. И они начали спрашивать, из какого кай ельден сын? Кай ельденсис, да? Ель — это государство или земля. Вот, и мы сказали, мы из Казахстана. Вот. Я потеряла свой какой-то инструмент на работе и ходила, все спрашивала. Кай жерде, в каком месте, видели, в каком месте лежит вот мой инструмент. Кай жерде. И мне одна моя помощница говорит, я видела его вон там. Я говорю, кай жерде, в каком именно месте, кай жерде. Она говорит, там-то, там-то. Я вот пошла и нашла этот прибор. Кай жерде. Угу. Вот. Что еще? Моя дочка в прошлой четверти, там у нее было, по-моему, 1 или 2 тройки по каким-то предметам. И я спросила, кай сабактан үш бар. Кай — это какой, по каким, сабак — это по каким предметам, үш — это тройка. Кай сабактан үш болды. Она говорит, английский и химия. По-моему, так. Кай сабактан үш болды. Вот, когда я сама заканчивала техникум, и я вообще почти на красный диплом шла, но у меня была единственная тройка. 4, 5, 5, 5, 5, 5. Единственная тройка там затесалась, при том, что по русскому языку, я не считаю, что русский плохо знают, да, но просто там были, видимо, личные симпатии, антипатии. Вот, и я пришла родителям, говорю, вообще-то я тяну на красный диплом, но у меня единственная тройка. И я не могу ее пересдать, она не дает мне возможности пересдать. Преподаватель по русскому языку, она была такая вредная у нас, и была такая, наверное, как-то предвзято ко мне относилась, наверное. Вот, и у меня родители спросили, кай сабактан үш, кай сабактан. Я говорю по-русскому, они такие, по-русскому? Говорю, да, представляете, ладно бы, если бы какой-то другой предмет. Все спецы 5, все технические предметы 5, и вдруг по-русскому кай сабактан, оростеля по-русскому, тройка. И вот поэтому я так и не получила красный диплом. Вот. Я думаю, что я вам дала достаточно примеров для этого слова кай. Это слово дает уточнение. Уточнение. Обычно идет вместе в сочетании с другим существительным, с местом, со временем, с каким-то предметом. И дает уточнение. Какой именно предмет, какое именно место, какое именно время. Вот, поэтому вы составляете свои собственные предложения в достаточном количестве для того, чтобы раз и навсегда, на всю жизнь запомнить это слово. Кай. Спасибо вам большое за то, что смотрите меня. Подписывайтесь на меня, ставите лайки, делайте репосты, пишите комментарии. Спасибо вам большое за вашу поддержку. Сау болыңыз!